Какая зараза. Вон она, этот Наутилус отсюда вот горит он. Маленькая вывеска вот там дальше горит. Сразу за зелененькой машинкой. То есть надо идти вот мимо всего, мимо порта. И получается вот, считай, в конце порта вот это вот таверна называют их здесь. Кафешка по мне. Русалица. Ну, очень вот это, смотри, очень популярное место. Вот это. Здесь очень много людей. Свежая рыба. Спасибо. Тут на рыбалку. Заказ на рыбалку берут. Можно, в общем, можно записаться на рыбалку. Не, я имею в виду, что в принципе. Да. Здесь в кафешке тоже постоянно много людей. Я хочу подойти посмотреть. Ассортимент такой. Почем тут? Что почем? Мусака 6. Суп 5. Такой рыбный. Рыбный суп. Ну, людей здесь много. А вот с этой стороны порции какие-то. Небольшие порции совсем, так сказать. Там вот кости большие. Вон там еще что-то есть написано. Греческий 6. Тоже большая тарелка. На русском есть зеленый салат, средиземноморский салат 680, помидор нарезанный в виде гвоздики. Меню на русском языке, да? Да, есть. Оно вот написано вот, русский, то есть не на нескольких языках сразу. Салат какой-то молос. Очень похож на вид, как мы ели вчера. Вот он этот салат. Что тут написано? Вареная зелень. Хорта. Картофельный. Салат повар от съестом, который вчера не удалось нам съесть. Салат пергорой. Пикантный салат. Печеный сладкий перец. Hello. Фаршированный Sorry, where are you from? To help you. Белоруссия. Belarus. We have a riba, yassa. Да. You know, the restaurant is good. Thank you. скардалья. Hello. Оливки 3,50 отдельно. Сырный салат. Какие-то такие прямо. Ну, какой лежит. И Белоруссия понимают, Беларусь не всегда понимает. скумбрия тоже осьминог. Ну, почему осьминог здесь? Осьминог. Это 14 осьминог. 14, да, точно так же. Или у того 12, нет, 14, по-моему. Тоже 14. Моллюски 10. Ну, раз народу много, то, наверное, тоже сюда можно зайти. Мидии в томатном соусе. Щука, конечно, очень интересная. За 27 евро она какая-то И два щучонка. убогенькая. Зубан. Барабулька Это 40. зубан. Ничего себе. Да, Дорадо 45. Ну, это за килограмм? Это за килограмм, наверное. Да, У него да, дешевле, да. кстати, у него по 30 было. Ну, вот хамса. Нет, гаврос какая-то. Хамса. Да, ясно. А здесь написано хамса в томатном соусе, но почему-то она белая. Ну, это такие томаты, белые томаты у них Ну да, может быть. местные. Ну, уже попроще. Колбаса с чем-то там. Этой колбасы можно поесть на любом углу. Да, это Ради 8. этого ходить в ресторан не стоит. Все, пошли макароны. Макароны тоже можно на любом углу поесть. 65 евро за Омар, омар. Ну, вот, ну и вот эти вот, это что это? Мусаки вот это всякие. Вот, это мусака, это какая-то макаронная запеканка. Где уже? Вот мусака, это типа лазаньи. такой. рыбный суп. Пойдем. Если честно, мне, наверное,
тебе больше нравится, наверное. Я уже все, я влюбилась в эту кафешку, и я не хочу есть другое ничего. Я еще хочу у него попробовать еще что-нибудь из жареных сыров. Я не знала, что это так сытно и так вкусно. Для меня вчера Надо было... взять будет какую-нибудь дорадку. Для меня вчера это было открытие просто. Что так можно вкусно. Нам надо блюдо 2, я думаю, нам достаточно будет. Смотря что брать просто. Я вот думаю, то ли взять салат какой-то, то ли взять все-таки овощи вот эти запеченные. Можно овощей, мы не ели овощей. Здесь вообще есть свежежаренный картофель за 2,50. Это мы брали фету запеченную с каперсами, вялеными помидорами и оливками. А креветки Почем? Я рыбу, может, съем. Какой-нибудь. Креветки панка 8 евро. Рыбу ты бы съел? Да. Мужики работают не суетливо, сознанием дела, все у них четко, все у них спокойно. Сразу водичку вот такой бутылочкой принесли, потом сразу же вино, потом сразу же там устрицы, салатик. Умеют работать. Главное, работают одни мужики. Уютно, красиво, чисто, аккуратно. А еще они все языки знают разве. Да, Вот приходят на русском, на сербском, Именно там, на русском. на английском, пожалуйста. Да, и меню на русском есть. Это достойно. Ну и что тут в этом салатике есть? Сверху каперсы, Осьминог вижу. креветки, листики салата всевозможные, сухарики. Икра какая-то. Да, какая-то она похожа. Вот она на икру, вот похоже что-то. И вот икра какая-то. Очень странная тут такая. Вот это вот все осьминог. Кальмар вижу, кольца. Вот ты ковыряешь это. Это помидорчик, да, вот кольца кальмара. Ну, может быть, там еще под низом, по-моему, еще должен быть сыр. Огромная порция, 9 евро стоит. Да. Шикарная.
Это быстро они делают, ловко. Филешечка, раз. Раз. Ну, вот ставят свеженькое. Спасибо. Вот это фантастика. Ну, это сервис, Можно было эти тарелки отдать? ребята. Вот так вот работают профессионалы. Вкусно. Я уверен. Не сомневаюсь даже, что это. Попробуй, что это такое. Чем нас тут травят? Ну, Очень вкусно. ну так что это? Курочка. Похоже действительно такое на масло. Десерт. Можно картой? Все со льдом. Ну, вкусненько. Короче, расфрешу мы твои все отпускные. Я даже уже не знаю, что Ну, взяться. не знаю, вот так вот празднуем сегодня день рождения мы. В Греции. Таверна Наутилус называется. Устрица была очень вкусной. Это вот прям моя еда, как оказалось. До этого ни разу не пробовал. А что ты не улыбаешься? Хороший ресторан. Всем советую, приходите. Приходите, заказывайте. Будет вкусно. Вот так вот порция салата выглядит. Это полпорции осталось. Вот видите вот это? Вот она вот колышется. Вот она прям такая свежая, что она вот как желе такое колышется. Вареный помидор. Она прогибается под вареным помидором. Представляете? Это настолько нежно. Это ну, супер-пупер. Это... Я так вкусно, как сегодня никогда не ел. Тоже то зря. Всякие мидии были, но это что-то с чем-то. Обалдеть. Я еще не пробовал осьминога. Можешь? Блин, какой он нежный. Слушай. Это что-то. Вот он прям нажимать не надо. Только что вот штука, это чуть-чуть такая вот. Прилипает. Спортивная? Нет, она не спортивная, она просто прилипает на руку. Ну, прям, блин, обалдеть. Вот из него еще там водичка вытекает. Он еще морской водой дышит. Нож не нужно нажимать, он такой. Фасолька. Это что-то с чем. Уже снимай пробу. Мы снимем пробу. Конечно. Конечно, я бы здесь тоже жил. Если бы меня так кормили. У него очень интересный привкус. Он такое ощущение, что внутри сам какой-то маринованный сам в себе, в собственном соку. Он прилит, он законсервировал этот сок внутри. Прикольно. Очень вкусно. Свежесть продукта, ребята, он мягенький. Видите, из него там еще морская вода вытекает из него.
Он вот в ней и замаринованный, зараза. Он такой вкусный. Я 46 лет прожил зря. Так вот съедается устрица. Ее уже повара отделили. Молодцы. Добавим немножечко сока лимонного. Кому как нравится. Можно добавлять. Оно перестало, стоп, оно вырубилось. Нормально. Да? Она снимает просто. Перестало моргать. Экран просто вырубился. Не сбивай Голубым меня светом. с настроя. Хорошо. Будь здорова. Ваше здоровье. Да. Это вкусно. Очень. Прям вот это мое. Я бы вот на завтрак ел бы прям каждое утро. И было бы нехорошо. Смотри. Вань, ее надо жевать, да? Да, Это, наверное, поменьше чуть-чуть. это поменьше. Но ее оторвать же еще надо. Это рвется. Ну, тут он так выгрызал. Ай. Ты можешь ее сразу оторвать. Ну, ее оглушили, наверное. Ну, она, знаешь, во льду лежала, она не такая подвижная. Ее уже оторвали за тебя. Все понятно. Ну что, Ой, давай, жги. поставить, ну поближе. Надо побольше лимона или поменьше? Это как кому нравится. Я что-то мне не очень с лимоном. Можешь посолить. А ну соленый ты говорил. Да. Ой, мамочка. Страшно? Ну что, Не знаю. давай, сулись туда. И все, она съелась. Страшно? Да не бойся, вкусная она. Серьезно вкусная. Надо с собой забрать эту ракушку. А? Понравилось? Запивать не хочется? Вот это блюдо прям мое. Объедение. Ты знаешь, может потому что оно во льду полежало, может быть сложнее есть, которые вот в Черногории вот, только-только выловленные, Не которые знаю. действительно пищали. Очень вкусно. Ой, вкусно. Не зря потраченные 3 евро.